любите их. Это великие наши молитвенники. Подражайте им. Это великие наши примеры, которыми мы должны дорожить. Читайте их послания. Это то, что нас будет назидать, укреплять, очищать, вразумлять. И, наконец, будьте преданы, как они были преданы Христу, так и вы будьте преданы Нашему Господу, нашей церкви, апостольской церкви, слышите, не просто, а апостольской церкви? Церкви, где и до сегодня, и до конца времен будут апостолы. А разве не нес апостольских трудов Николай Японский, святитель? А разве не нес апостольских трудов преподобный Серафим Саровский? А разве не нес апостольских трудов Великий Василий? Григорий Богослов, Иоанн Златоуст, святители и Божии. И этими апостольскими трудами мы живы, и мы должны их продолжать. Возлюбленные мои братья и сестры, дорожите этим сокровищем неоценимым, которые у нас есть. Потому что если мы забудем про апостолов, если будем думать, что они как бы сделали свое дело, и, ну, молодцы, слава Богу. Нет, мы должны продолжать их дело. И если бы они были сейчас здесь среди нас, они бы именно в этом нас наставляли. Во многом бы они нас обличили, ох, как во многом. Но мы же на то и люди с разумом, чтобы понять это, даже без того, чтобы они сейчас явились. Павел так и говорит, судитесь, судитесь люди, потому что если придете на суд Божий, то тогда никто не выдержит. Судите себя здесь, хотя бы своим судом, судом своей совести, судите уже здесь своей жизни, потому что если придете в вечность, там будет суд очень страшный.